Стоячи на захисті України в російсько-українській війні, загинув солдат Бібік Олександр Миколаєвич 1976 року народження. Деякий час проживав у місті Кременчук. До цього проживав в Донецькій області, Бахмутський район місто Солидар. Призваний на військову службу під час мобілізації 30 червня 2022 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність. Займав посаду стрілець-санітар механізованого відділення. Хоробро та завзято боронив свою землю, вражав та знищував ворогів України в бою, допомагав побратимам з медичною допомогою. Загинув 17 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Сергіївка Сватівського району Луганської області. Светла пам'ять воину захиснику, який захищав свій рідний край та всю батьківщину. Меня зовут Алла, родная сестра. У нас есть еще один брат. Они два моих старших. Они сражались вместе. С самого начала они были вместе. С 22 -го года они служат, защищают нас, всех нас. Каким человеком был? Ну, прежде всего мужественным, если у него хватило сил пойти туда и все это время там находиться и отстаивать свои позиции, свои. Мужественный, сильный, жизнерадостный, очень любимый нами всей семьей. как с телефона он говорит алло я пойду все как бы, ну это было сказать как не то что он пошел контрактником нет он не контрактник он ходил в тцк отмечался как положено ему отсрочки отсрочки все и он каждый раз он ходил просился просился с братом вот они вместе такое решение приняли все и поехали в англию они были на учения там и может, благодаря этому они там продержались. Вот это, конечно, хотелось бы до окончания войны это все. Чтобы они выжили, чтобы они были с нами. Ну, так получилось. Что он, ну, он, можно сказать, спас меньшего своего брата. Благодаря ему он сейчас сидит с нами. Да, он побитый осколками, раненый, но... Его подлечили, подшаманили врачи. Спасибо огромное. Ну, спасибо а я саму, огромное а старшему я брату. Он э, лежал уже практически без сознания, раненый. Осколки в спине были. А, это по всему телу у него осколки, по нему видно, у него там и челюсть раздроблена, собранная. Вот. И он его поднял, он его заставил идти, он его вытянул. Ну, так получилось, что сам впоследствии в этот же ж практический день. Да. А, у нас здесь единственные родственники были, единственные, которые тоже в свое время еще 14 когда, в 2014 году началось вот это все, а то а, они переехали сюда, с Луганской области. И мы приехали к ним. Просто нам было некуда. Город хороший, город, конечно, очень красивый. То у ваших братьев был максимальный стимул, чтобы прийти, защищать вас на свои Конечно, да. да. А вы с ними виделись? Не было там приехать, чи отпускать? Они приезжали два раза после, ну, на реабилитацию они приезжали. Он шахтером был. Он был шахтером подземные старшие А что, как вы они вам что про его, они... Ничего. Ничего мы до последнего момента не знали, где они, в какой роте, в каком месте. Мы ничего об этом не знали. Фотографироваться они не любили, фоток у нас не было. Где они были, мы не знали. Это уже ну, ближе, наверное, к сегодняшнему моменту хоть как-то они начали рассказывать. Мы знали, что они в третьей штурмовой, а подробностей никаких. Не рассказывали ни о чем. вы просто вас, да, да? Да, Спрашиваешь, как дела, где вы находитесь, все хорошо. Все. Это их не единственный всегда был ответ.